У вас, студія ТВА, в прямому ефірі. Поговоримо сьогодні про долю полонених українських вояків і також людей, захоплених в полон бойовиками. З нами Юрій Тандіт. Голова об'єднаного міжвідомчого координаційного центру звільнення військовополонених при міністерстві оборони. Добрий день. Добрий день. Давайте почнемо з уточнення, яка цифра все ж таки, скільки наших людей перебуває в полоні, як військових, так і цивільних. Значить, українська сторона передала список, в якому 684 громадянина України. Натомість, з того боку, з протилежного боку. Говорять про те, що у них є 152. список на 152 особи. Давайте спочатку зорієнтуємося в кількості захоплених в полон людей. Темою освобождение заложників в нашій стране займаються много групп, груп. Починають волонтерів, заканчивая служба безопасности України. Нам допомагають також патріоти, які знаходяться там. И они нам дают очень важные сведения. И когда нам с той стороны так называемые самопровозглашенные республики говорят о том, что мы не знаем, где находятся ваши люди, мы им подсказываем. Цифра 685, а мы говорим около 600 человек, которые находятся там, она состоит из нескольких частей. Это и военные, это и представители Национальной гвардии. Это также волонтеры и просто гражданские лица. Мы знаем, где они находятся, и если возникнет трудность, когда нам будут говорить, что вот есть только вот такое-то количество людей, то, конечно, мы будем помогать. Главное сейчас это исполнение Минских договоренностей. Мы готовы, и мы до сегодняшнего дня делали то, что обещали. Минские домовленности это формула всех на всех, так? Именно так. А еще зараз не выполняется. 26 декабря мы опять в очередной раз отдав 222 человека, значительно больше получив 151, показали, что тех, кого мы можем законно отдавать, а мы государство, которое живем по законам, мы отдали. С той же стороны, отдали всего 151. Были на то причины. Мы им готовы помочь в реализации того, что мы хотим забрать всех наших ребят. Цифра 152 особи це в списках цих самопроголошених ДНР. Цифра... Що це за цифра? цифра... Чому вони не хочуть всіх повертати? Що головне, що у кожного є своя правда. Бог в істині. А істина в тому, що крім так званих самоправшованих республік, є ще очень много людей, які там. влияют на процессы. Есть полевые командиры, есть криминальные авторитеты, есть, опять же, э, мнимые казаки. И у каждого из них или у каждой из этих групп э, существуют э, как бы фонды. Там подвалы, ямы, где находятся наши ребята. Точно так же есть еще места, где э, патриоты прячут наших ребят. Но еще есть и соседнее государство, на территории которого тоже есть наши узники. А сколько наших на территории Российской Федерации? Ми по определенним причинам не можемо давати точну цифру, але це десятки наших братів і сістер. Ну ми з вами бачимо епопею з Надією Савченко, та? Да. Яка, яку просто вбивають зараз. Вона перебуває в Москві. Вчора був так званий суд. А чи є якісь перспективи хоча б вивести Надію Савченко на територію українського посольства, надавши гарантії, що вона залишиться на території українського посольства? Если учитывать, скажем так, психофизиологию лидера соседнего государства, то мы понимаем, что Надежда Савченко не просто человек, и не просто временно задержанный человек, гражданин Украины. Она является заложницей большой игры. Я на прошлой неделе был в Москве и встречался с Кириллом, патриархом Кириллом. В общем, удивительная поездка. Меня задержали в аэропорту и полночи... Держали, с, собралось очень много людей посмотреть, скажем так, на гражданина Украины, может быть, известного гражданина Украины. Был мониторинг ночной, смотрели, чем я занимаюсь. Много задавали вопросов, в конце концов я оттуда... Задавали вопросы кто? ФСБ? А, да, ну там разные были, я так понимаю, службы, не только ФСБ. Вот. Ну и в конце концов я оттуда вырвался, и на следующий день, в воскресенье я... Ну вы без боя вырвались? Без применения грубой физической силы? Я молился полночи там, может быть, Бог давал мне эту благодать, чтобы побыть наедине с ним. Хотя, конечно, по Челски я боялся, потому что задержано было несколько человек, их сразу отпустили. И сидел я один, очень много было проверок. В конце концов, я оттуда уже ушел, уехал, приехал в Москву. И в этот день встречался с Кириллом, с Патриархом, и как раз доносил ему то, что хотел донести. Он знает э, немножко нашу историю о том, чем мы занимаемся. Я его просил помочь. И мы договорились, что мы встретимся непосредственно на эту тему, пообщаемся. Но я вижу, что им очень тяжело. Там вообще по-другому смотрят на нас. Думаю, что в глубине у наших братьев, как они себя называют, осталось это скорбь, осталось это чувство к нам. Но э, идет информационная война. Благодаря каналам доставки информации, открытым и закрытым специальным, идет одурманивание людей. И люди совершенно по-другому смотрят на эту ситуацию. Как будто бы здесь есть какие-то каратели, как будто бы здесь идет война против православного мира, что есть вообще неправда. Но они проводят эффективно э, эту кампанию. А мы, мы несем флаг. Так, а стандарт. что самое вам сказал патриарх Кирилл? Э -э то, что могу сказать, ну, он пообещал помочь. Э -э но я думаю, что он тоже не все может сделать. Надеюсь, что на следующей неделе, если все получится, то я полечу в Рим. Есть предварительная договоренность о встрече с э -э Папой Римским, Франциском. Йдемо по чуть-чуть. З -чуть того, що ви говорите, Можливо. виходить, що питання Надії Савченко не можна вирішити якимось дипломатичними способами. Надію, що ми вирішимо саме так цей питання, тому що дійсно вона з кожним днем становиться все слабше і слабше. Вона тримається. Я розумію, і всі розуміють, що те, що їй пред'являють, є просто фейк. То есть не настоящая, но ее удерживают, чтобы показать опять же силу. Тем более мы должны быть сильны. Я в последнее время стал говорить, что все мужчины должны заниматься своим делом, особенно те, кто может выезжать туда хотя бы на один день, как финны в свое время организовали за несколько недель линию Маннергейма. Чем сильнее мы будем, тем меньше мы дадим возможности соблазниться нашим соседям. Туда это на линию фронта вы имеете? В том числе. В том числе. Но хотя ведь это мы... должны быть люди обученные. Ну, каждый занимается делом, чтобы защитить Украину. Например, представители средств массовой информации делают это хорошо, то есть они защищают нас, показывают правду о тех событиях, которые там происходят. Но люди, которые могут туда поехать, особенно мужчины, я призываю мужчин понимать, что втянутость нужна полная. Только тогда мы сможем показать силу. не давати той стороні соблазнятися і йти к нам. Ви зараз підійшли в притул до питання створення. Знаєте, як у нас там кажуть створення армії резервістів, створення армії за швейцарським типом планом, коли людина вміє поводитись зброєю, має цю зброю, розуміє свою відповідальність, і з цим треба працювати в країні, та щоб це, це не було абсолютно стихійно. А, ви почали говорити про те, що є а, загони. Бойовиків, які фактично не підконтрольні не підконтрольні а, тим же лідерам самопроголошених республік. І вони ведуть свою власну політику, в тому числі утримують полонених для того, щоб а, продавати їх або обмінювати. Це правда. Але я вам так скажу, що деякі з них, коли входиш в переговорний процес, а, бувають більш адекватні, ніж ніякі ну, чиновники з тієї сторони. И порой именно они выполняют минские договоренности. У нас был случай, когда мы забрали э, за одного человека восьмерых. Был случай, когда э, забрали э, шестерых. И был случай, когда мы у одного полевого командира местного забрали целых 20 человек за одного. И он отдал всех, кто у него был. Как это было? Мы не покупали. И никогда не будем покупать наших людей. Более того, э, не продавать, не покупать нельзя. Потому что мы соблазним их. Тогда они будут вылавливать людей просто на улицах Донецка, а они для нас такие же люди, как и те, кто находится в Краматорске. Более того, я уверен в том, что то, что происходило с троллейбусом, когда якобы обстреляли украинские войска троллейбус в центре Донецка, конечно, это неправда. Потому что надо задать вопрос, кому это выгодно. Нам не выгодно стрелять по своим людям, потому что нам восстанавливать Донбасс, потому что Украина, она от Львова до Луганска. От Чернигова до Ялты. Это территория Украины. То есть настраивать против себя местное население, это, это вообще послед, последнее В дело. В конце да? концов, пришлые уйдут и нам оставят нашу землю. Это наша земля. Давайте тогда говорить о том, кому это выгодно. Ну, выгодно разным силам. Если говорить по месту, то есть действительно криминальные авторитеты, которые сейчас, совершив или совершая преступления в те годы, в прошлые годы, сейчас легализовались, они имеют определенные права там, они имеют свои собственные отряды. Кстати, у одного из таких полевых командиров еще в августе я увидел впервые чеченцев в окружении когда нам говорили, что их нет, я их действительно увидел, когда они стали выпрыгивать, как телохранители. И они были действительно военно одеты, с оружием, в обмундировании в специальном. Вот. И я понимаю, что такие люди хотят, чтобы это все продолжалось. Но кроме этого, есть внешний враг, к сожалению, это соседнее государство. Ну, не само государство, не люди, а кучка людей, которые находятся, очевидно, в Кремле. И непосредственно они и руководят дестабилизацией ситуации в стране. Поверьте, то, что вчера обстреливали с самолетов нашу территорию, нету ни в ДНР, ни в ЛНР самолетов военных. Свалили э, летчики и самолеты, которые пришли с другого государства точно так же, как обстреляли вчера Краматорск эти три залпа. Стреляли опять же не э, войска так называемых ЛНР, ДНР, а войска обученные и эти люди, которых я видел там. Вы знаете, даже на освобождение, когда заходишь, они в попыхах, потому что мы так к ним двигаемся достаточно долго. Они за 15 минут подходят, что мы приезжаем прямо в, в пригород Донецка. Они садятся на машины, 15 минут на автобусы, даже иногда берут рейсовые автобусы, садят туда наших ребят, заложников, привозя их. И пару раз я видел, когда они забывали снимать шевроны и оказывали шевроны э, российские, то есть российские вооруженные силы или вооруженные силы Российской Федерации, трехцветная. Точно так же эти, как бы десантники, которые как бы заблудились, они не заблуждались. И они шли на нашу территорию за три дня до того, как они зашли к нам. А мы после этого их опрашивали. Я лично участвовал в группе, которая с ними общалась. И мы видели, что они писали на страницах своих соцсетей девушкам, что мы идем громить. Майдановцев. Второй момент, что они задержались. So, то есть сознательно? Конечно, что? ну как сознательно. Это была операция военная. За день до того, как они пришли к нам, они отдали все вещи, которые могли каким-то образом их отождествлять. И самое главное, в день захода они покрасили технику, на которую заходили к нам в цвета украинской армии. Поэтому нечего нас дурить или в очередной раз лгать или, например, президент показал паспорта или военные билеты. Это были реальные паспорта, реальные военные билеты. Причем, когда министр иностранных дел соседнего государства трактует то, что говорит президент другого государства, он вообще не имеет права этого делать. Кто ты такой? Ты по сравнению с ним просто ну, муха, и ты говоришь, что этот человек, а он показывает настоящие паспорта, купил в Мюнхене или мог купить в Мюнхене где-то эти обвертки от этих паспортов. Да вы поймите, братцы, это может быть паспорта уже убитых ребят, ваших граждан, которые здесь находились, которые, к сожалению, воевали против Украины, против своих братьев. Вы вот сейчас вспомнили обстрел Краматорска, да, который вчера, кстати, продолжился да. опять. И там очень много погибших и раненых, цифры сейчас уточняются. Да. Кстати, очень много погибших детей. Да. А, и авиаудары по территории Украины, авиация, да. это уже в корне меняет вообще характер конфликта, да? то есть речь идет о, о его эскалации. Вот. То есть э, политика соседнего государства это стравить э, одних, натравить на, на, на других получается таким образом. Да, ну фактически э, мы часто, когда заходим туда и э, во время военной операции, в которой мы участвуем, э, со стороны Министерства обороны, гарантируется нам коридор безопасности. Точно так же порой со стороны самопровозглашенной республики или ДНР, или ЛНР, в ту точку, в которую мы заходим, они точно так же удерживают коридор безопасности и тут начинают стрелять с третьей стороны, с их как бы, территории, но не официальные войска, а какие-то непонятные люди. И мы понимаем, что есть те, кто заинтересован, чтобы вот этот хаос продолжался. Более того, если как конфликтолог распределять точки опоры или говорить о тех, с кем можно договариваться, можно договариваться со всеми, кроме инструкторов соседнего государства. Они даже говорят на другом русском языке. Это чисто стерильный русский язык, скажем так, с питерским, ну, на питерском диалекте. Да? И его уговаривать вообще не имеет смысла. Он стоит на своем, он исполняет определенные инструкции. А инструкция какая? Затянуть этот хаос. Затянуть эту дестабилизацию в стране. Для чего им это нужно? Нужен Крым, причем с красивым лицом. Нужны путепроводы по Крыму. И один из переговорщиков, не буду его называть именем, а он, когда защищал интересы Российской Федерации, когда вел переговоры по надежде, он и намекал на то, что вы нам обеспечьте дорогу в Крым, Тогда будем говорить о, о освобождении Надежды Савченко. На что ему сказали, вы не по-православному говорите, а говорите как восточные люди, потому что только у вас там можно принцессу поменять на полцарства. То есть, конечно же, жизнь человека, она бесценна. Но говорить о, о таком уровне, э, скажем так, иначе весов э, класть такой уровень. Конечно же, Крым мы поэтому и будем считать нашей территорией. Потому что... Ну вот вы сейчас говорите об этом пресловутом коридоре да. через Мариуполь. Угроза сохраняется, и все это происходит на фоне того, что должны состояться переговоры в Минске. Никто не знает, каков будет результат и состоятся ли они на высшем уровне вообще. Да? Но от этого также будет зависеть и судьба а, пленных людей, которые находятся сейчас в плену в качестве заложников. Вы знаете, я э, считаю, что мы, как э, граждане государства, должны понимать, что у нас есть несколько вещей, за, за которые мы должны держаться. Ну, прежде всего, это э, семья. Второй момент – это э, на, наши границы страны. Герб, язык, президент. И мы должны верить в то, что он делает. Меня очень тронуло то, что он ночью сразу полетел в Краматорск. И он э, сам э, приехал к людям, был в больнице. И то, что он э, будет договариваться в Минске, я уверен, что он будет держать э, нашу сторону и будет защищать интересы на самом высоком уровне наших граждан. Скажите, пожалуйста, яка доля э, захистники Донецкого аэропорта? Часть из них перебуває в полоне, Чи я надеюсь всех всех включно с комбатом повернуть до дома. Знаете, мы уже освободили э, достаточно большое количество этих ребят. Последнее освобождение было несколько дней назад, когда мы забрали шестерых э, так называемых киборгов, трое из них были тяжело ранены. Вот переговоры идут достаточно нервно. Для нас они такие же э, сыновья, как и другие ребята, поэтому мы их как бы не выделяем, потому что Есть ребята, которые с июля, с августа там находятся, но мы все равно будем их забирать. Мы знаем, где они находятся, и мы сделаем все, чтобы и комбата тоже забрать. Кузьминых прізвищі, да. так? А, дуже коротко, чи залишаються ще наші люди, наші бійці в розвалинах Донецького аеропорту? Дуже коротко, бо завершуємо їх. А, к сожалению, там йдуть бої, ми не можемо підійти к цим містам. З тієї сторони нам кажуть, що вони ще не всі міста бачили, але вони нам а... дают гарантии, что всех ребят заберут. Кто жив или души ребят, которые уже на небе, мы все равно тела будем забирать. Дякую. С нами в эфире был Юрий Тандит, а я хочу проанонсувати, что сразу после нашего эфира прямое включение терминового заседания Кабинета Министров за участі президента, спикера Верховной Рады и, зрозуміло, премьер-министра. Отже, не перемикайтесь, дивіться. Я думаю, что там будут приняты важные решения. Дякую.